Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто не может вас забыть? Кто это человек? Загадайте, пожалуйста, на себя, и пусть нужная и важная информация вам, мои дорогие любимые, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. О, тут и ключ, и вы на ключе сидите. Какая вы шикарная. Вот не могу подобрать другого слова. И здесь вот настоящая императрица. Женщина-загадка. Женщина, обладающая каким-то невероятным шармом. Вы знаете, вы любого мужчину можете получить. Любого можете приручить. Любого можете обуздать. У вас страшная сила в руках. Сила очарования. Сила невероятной сексуальной энергии. И вы знаете, как с мужчиной общаться. Вот знаете. Мне даже кажется, что вы с мужчинами иногда развлекаетесь, играете с ними, подзываете, а потом прогоняете. А мужчины и рады. Мужчины и рады побыть рядом с вами. Они от вас получают такую вкусную энергию. И ради этой энергии готовы вот прям на край вселенной пойти, вот лишь бы вы позвали. А еще, мои хорошие, мне вот идет, что кто-то из вас явно ведьмочка, явно обладает сверхспособностями, да, паранормальными способностями. И вы, может быть, и не пользуетесь как нужно этими способностями, но тем не менее они у вас есть. И мужчины это чувствуют, и это их сводит с ума. Но если мужчина прям такой слабенький, хиленький, он начинает бояться. Да? Вот вспоминайте, было такое, чтобы мужчины вас боялись. Вот они чувствуют ваши способности. А способности там очень сильные, да? Незаурядные способности. Так, кто не может вас забыть? Ну вот показывают мужчину, вот он, видите, оплакивает свое разбитое сердце. Он хотел это сердце отдать вам, но ключа к вам не нашел, не смог подобрать тот ключ, который позволил бы к вам приблизиться. А еще у этого мужчины цепь. Видите, вот он на цепи у какой-то женщины сидит. Очень похоже, что мужчина не свободный. Мужчина, скорее всего, женат. И мужчина, которому вот как-то не удается, да, избавиться от этой привязки, да. Тут, несчастливый брак показан, тут именно привязка. Вот видите, вот цепь, и он на поводке у женщины. Мужчина, с кем, возможно, у вас был роман, а у кого-то отыграется, что и романа-то и вовсе не было. Но чувства его к вам были настоящими. Когда ваши жизни пересеклись, тот мужчина жил свою обычную жизнь. То есть все как у всех. Да? Женился, там детей, возможно, родил, возможно, детей не было. В общем, жил как все. Он даже и не представлял, что такое любить. Он даже и не представлял, как это сердце замирает, когда любимая женщина рядом. То есть о любви он практически ничего не знал. У него там потолок, это была страсть. А то, что еще и любовь существует, для него это было тайна. Это что-то, знаете, невероятное, как будто бы какая-то фантазия, либо какой-то миф, либо какая-то байка, да, там для детей сказка. Вот как-то так он к любви относился. В момент, когда он встретил вас, в нем что-то резко начало меняться. Вот он перестал спокойно спать. Он перестал, допустим, получать удовольствие от какой-то любимой еды, либо от каких-то любимых развлечений. Вот как будто бы мир потерял свои краски, и все краски мира собрались вокруг вас. У него там и трясучка была,
и потел, и бледнел, и вот такие вот все реакции, как ОРВИ, ОРЗ, да, на самом деле это так влюбленность проявлялась. Его бешено к вам тянуло. Ему хотелось вот весь мир послать на 3 буквы и быть рядом с вами. Но вот честно скажу, у кого-то отыграется, что вы понимаете, о ком я говорю, но вы так и не подпустили этого мужчину к себе, ну, потому что он женат, потому что там, да, много сложностей, и вам это и даром не надо. Может, вы и сами замужем в это время были, либо есть до сих пор замужем. А у кого-то отыграется, что у вас, возможно, был роман с этим мужчиной, но вы как-то очень быстро стали догадываться, что этот мужчина, он ничего делать не будет, он не будет бороться за свое счастье, он довольствуется малым, он просто ворует ваше время, да. И времяпрепровождение с этим мужчиной – это абсолютно невыгодно вам. И потерянное время, еще если там влюблюсь в него, да, еще и больно будет, то есть зачем мне это все нужно? Вот. Мужчина с вами, скорее всего, как-то согласился, формально, неформально. Он решил, что да, вот если вы будете далеко друг от друга, то он перестанет о вас думать, его перестанет к вам тянуть. Как-то у него был именно расчет на это, что вот чем дальше от меня, тем лучше для меня. Как долой из глаз, из сердца вон. Но расчет его был абсолютно неправильным. Почему? Потому что чем дальше и дольше он без вас, тем чаще он о вас думает, тем сильнее его к вам тянет. У него прям какая-то уже патологическая тоска по вам, вот какая-то ломка пошла, ему надо видеть вас, ему надо с вами, не знаю, там общаться, либо взаимодействовать, либо хотя бы видеть. Вот почему-то у кого-то идет хотя бы увидеть, одним глазочком посмотреть. И сейчас он дошел до такого состояния, что он ничему не радуется, он находится в какой-то дикой депрессии, всепоглощающей депрессии, да, когда я ничего не хочу, мне ничего не надо, я потерял интерес и вкус к жизни, привычные вещи раздражают, люди, женщины раздражают, я, как сам себя потерял, да, вот такое у него состояние. У кого-то отыграется, что на почве этой неразделенной любви, либо невозможности быть счастливым с любимой женщиной, мужчина начал пить. И пить прям, заливаться этим алкоголем. Потому что алкоголь, он немножко притупляет эту боль и, затуманивает сознание, да, вот как-то так, да, вот такие у него допинги сейчас, чтобы хоть как-то жить, на ногах стоять. Это женщина, которая с ним в паре, в браке, она уже к нему относится просто вот как к какому-то животному, да, потому что она его на поводке держит. То есть она понимает, что, возможно, он в депрессию впал, возможно, она догадывается, что вот он влюбился, да, и у него появилась пассия. И, конечно же, она не хочет его терять, даже если она его там любит, не любит, это не важно. Важно, что она не хочет его терять. То есть ей все равно, что с ним будет, да, там, какой у него будет образ и уровень жизни, какая продолжительность жизни, ей все равно. Главное, чтобы она не стала разведенкой. Главное, чтобы она не лишилась своего статуса, либо всего того, что она имеет в сегодняшнем дне. То есть, там, как вы понимаете, да, не про любовь это, да, не про любовь. Потому что любовь, настоящая любовь, это то состояние, когда ты готов принести себя в жертву во имя счастья того, кого ты любишь. Вот. Она его явно не любит, но ей важен статус, ей важно сохранить все как есть. Она его держит на поводке. То есть она его очень жестко контролирует, она его очень сильно ограничивает. Она пытается его, не знаю, может, за какого-то дурачка выдавать, что он недееспособный, может быть, да, либо там все алкаш, хрон, надо его там зашивать, кодировать, и не отдает отчета своим действиям. Как-то так она себя поставила. На работе у этого мужчины все из рук валится. Он пользуется тем прошлым, да, то, что наработал, там, уважением, там, либо какими-то связями, дружескими, родственными. Если бы не это, он бы и работу потерял. Вот работать ему как-то не получается и не хочется, потому что все мысли о вас, о том, что он такой несчастный, о том, что он без любви живет. И как в закат его жизни катится. Мне так идет, именно в закат.
Вернуть его к жизни можете лишь только вы. Но вы не намерены это делать. Многие из вас даже не догадываются, что он так страдает. Да? Вам просто кажется, что да, где-то пересеклись. И ладно, да, мужчина как мужчина. А кто-то думает, что ох, слава богу, что я с ним развязалась, иначе вот сидела в любовницах и ничего бы в моей жизни не менялось. Просто бы тратила свое время, проживала лучшие годы вот в одиночестве, да. То есть нет такого, что вы прям его любите, что вы его хотите, что он вам нужен. Нет, я такого не вижу. Просто в ваших глазах этот мужчина, он какой-то эгоист, он какой-то незрелый, как вот взрослый ребенок. Человек, который живет как-то вот своими интересами, ни к чему не привязывается. Такой вот, знаете, ни о чем, да, мужчина ни о чем. Вот таким он в ваших глазах и остался. Но он за это время действительно поменялся. Опять же, вот это его состояние влюбленности, неразделенной любви очень сильно ему промывает мозги. Очень сильно его, прям, знаете, как выравнивает, что ли, перезагружает, трансформирует. Он превращается, буквально сейчас он превращается совершенно в другого человека. Я для этого мужчины вижу только два пути. Один путь просветления, а второй путь алкоголизма. Вот честно вам говорю, то, что вижу я. Других путей для него нет. Будете ли вы с ним вместе, я не могу сказать. Я этого не вижу, потому что между ним и вами, как закрытая дверь, закрытая. И эта дверь закрыта именно вами, то есть вы ее закрыли. То есть это не судьба закрыла, не высшие силы, не мужчина закрыл, это именно вы закрыли дверь. И только лишь вы будете решать, открыть или так и оставлять все закрытым. Но то, что его сердце у ваших ног, это 100%. Он не может вас забыть. И, как я уже сказала, да, чем дальше и дольше он без вас, тем сильнее его к вам тянет. Вот от противного как-то все идет, от противного. Страдает по вам, да, страдает. Кстати, у кого-то еще отыграется, что он может периодически вам сниться, когда у него там прям вот эта боль, страдания превышает определенный порог входа, да, через эмпатию вы его можете ощущать, улавливать его эти переживания любовные, и он может вам сниться. И вы иногда думаете, к чему бы это, да, зачем он мне приснился? Потому что он вас любит и забыть вас не может. У кого-то прям отыграется, что очень далеко вы друг от друга находитесь. Прям нереально далеко. Там расстояние в 1000 километров у кого-то идут. А у кого-то отыграется, что не так уж и далеко вы друг от друга, но вы не встречаетесь, вы не видитесь с ним, просто не видитесь. Почему? Потому что он избегает, он считает, что именно чем дольше и дальше он от вас, тем быстрее он вылечится от этой любовной тоски. А оно все ровно наоборот работает. Пока он это еще не понимает механизм, да, как это работает. Будет ли этот мужчина что-то предпринимать? В ближайшее время 100% нет. Нет, он будет еще дальше углубляться, отдаляться, впадать в свою депрессию. И никаких проявлений, телодвижений в вашу сторону не будет. Его очень тянет к вам, ему очень хочется вас увидеть, ему хочется хотя бы там, в соцсети ваши заглянуть, если вы их ведете. Многие люди не ведут. Но с другой стороны, он сам себя по рукам бьет, он считает, что это такая терапия, чтобы ему вылечиться, да, вылечиться от любви. Но, как я уже сказала, да, это так не работает, и он это не понимает. Какое-то время, может, там ближайший месяц-два, он будет вот именно еще дальше отдаляться, либо даже если где-то случайно встретитесь, он даже не посмотрит, там отвернется, убежит, да, вот такая реакция может быть. Но придет тот день, придет тот час, когда он догадается, да, что вот чем дальше он от вас, тем сильнее тянет. И вот тогда он начнет искать встречу с вами именно в тот момент. И это будет позже. Мне вообще идет какая-то очень теплая погода, прям как летняя даже какая-то. Может быть, это май, да, жаркий май. И вот именно тогда он вас будет искать. Тогда прям надо увидеться, надо поговорить. Потому что еще я вижу, что мужчина будет к кому-то обращаться. Допустим, он может обратиться к наркологу, а нарколог его пошлет к психологу. Он может пойти и даже к какой-то знахарке, либо к гадалке, к экстрасенсу может пойти. Но вот какой-то специалист будет им заниматься, и, скорее всего, этот специалист ему объяснит, как это работает. Чем ты дальше, тем сильнее тебя тянет. Возможно, ему объяснять, что
нужно как бы закрыть это все, нужно пообщаться, наоборот, нужно увидеться. Ну, если это психологи, а если это эзотерики, то, скорее всего, ему скажут, что вы его судьбоносная женщина, и как бы он там не убегал, убежать не получится, да. И нет такого средства, чтобы стереть память, чтобы он вас забыл, либо он вас разлюбил. Вот где-то лето мне идет, начало лета, либо жаркий май, когда люди прям совсем уже почувствовали теплую погоду, в такой открытой одежде ходят. Вот тогда это произойдет. Именно тогда. Но опять же, даже если это и произойдет, он будет вас искать. Дверь-то вы закрыли. Это же вы приняли решение с ним не общаться, не встречаться, там никак не взаимодействовать. То есть тут еще и от вас зависит. Ну, что идет, то и идет. Дальше, мои хорошие, тут еще одного мужчину показали. С этим мужчиной у вас был какой-то разговор, да? Мужчина, про которого вы ничего не знаете, ровно как и он про вас ничего не знает. Может быть, это какой-то случайный там попутчик, собеседник. Просто парой слов перекинулись с каким-то мужчиной. Вы очень понравились этому мужчине. И этот мужчина все время думает о вас. И вплоть до того, что он постоянно посещает то место, где вы с ним пообщались. Не знаю, вы у него время спросили, там, либо спросили, как пройти. И вот как-то он прям, знаете, как только ударили его, он прям так расчувствовался, так вот впечатлила его ваша красота, ваш голос. Как-то вы выглядели по-особенному. Может быть, вы выглядели как обычно, но вот мужчине показалось, что вы прям какая-то особенная. И он все думает, а кто вы такая, а как вас зовут, а где вы живете, а с кем вы живете, свободны ли вы, либо вы замужем. Да, вот какие-то такие у него мысли, и он ничего с собой поделать не может, он постоянно о вас вспоминает и думает. И вот у кого-то 100% отыграется, он постоянно посещает то место в поисках вас, где вы с ним пообщались, да, перекинулись парой слов. Постоянно туда приходит в надежде встретить вас снова. Вспоминайте, где-то вы с незнакомым мужчиной пообщались. Это могло быть и полноценное общение, и даже знакомство могло быть, а у кого-то отыграть просто. Вы спросили, как пройти, либо там, который час, может, еще что-то спросили. Может, там в очереди вместе в супермаркете стояли, парой слов перекинулись. Но очень понравились, прям зацепили его, зацепили очень сильно. И вот, да, мужчинка прям не может не думать о вас, не может. Там, кстати, мужчина такой вот прям по троечке вышел. Троечка. Ну, во-первых, очень дружелюбный, открытый, работает. Троечка также говорит о том, что мужчина добрый человек, человек, с которым не обязательно там быть в паре, да, можно просто дружить, общаться, и человек будет стараться, там, не будет подводить, будет помогать. Ну, вот как хорошего человека характеризует эта цифра. И еще у этого человека светлое будущее я вижу, потому что ему буквально в этом году вот какой-то клевер в руки падает, листочек клевера, да, 4-листный клевер. Ну, это знак удачи, да, ему очень сильно повезет, не знаю, в лотерею выиграет, либо грин-карт выиграет, а может быть он, не знаю, там карьерный взлет себе устроит, да, либо его ждет по судьбе. То есть еще и очень перспективный. Свободный человек, открытый человек, с таким положительным, добрым характером, ответственный человек. Но вот если судьба позволит, возможно, вы и встретитесь, потому что этого второго показали именно на вашей стороне поля, да, с правой стороны. Вот этот женатый с левой стороны, а вот второй мужчина у вас с правой стороны. То есть здесь еще что-то может быть, и, возможно, что-то очень даже и серьезное. Ну, там уже судьба покажет, да, время покажет. Ну, такой вот прям знак интересный. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.